Изначально в не предназначался для войны, это было хобби, там, полетать трюки всякие. Я только неделю учился просто взлетать. Летать уметь это 30% успеха, если ты не умеешь паять, то ты не пилот. Тебе в ФПВ делать абсолютно нечего. По воле Божьей, наверное, попал все-таки на в разряд тех людей, которых собрались отправлять на обучение на пилотов БПЛА. Меня это в первую очередь обрадовало, когда сказали, что может быть станешь пилотом. И это перспектива. Потому как самые сильные воины и больше всех, к сожалению, получают, это пехота. Потому как пилот в среднем находится, ну, 3-4-5 километров, а не 200 от противника. И если появляется шанс пойти во взвод беспилотных систем, это не обязательно FPV, есть, аэророзвитка, это маленький. то есть они тоже занимаются боевыми скидами, если кому-то интересно, просто количество фрагов, говорят игровым термином. Тут замкнутый круг, потому как пехота надеется на пилота в FPV, а FPV надеется на, пехоту, то мы друг без друга не можем существовать. Дроны это не только полетел бы в это же доставка еды, воды, лекарственной позиции. Конкретно вот на прошлой неделе двум раненым бойцам нашим под Волчанском. Одному доставлял, потому как он много порвало сильно. Второй просто сидит в трубе между землей и насыпью, возле заправки, где уже, соответственно, город не может выбраться. То есть это в этом плане. Плюс это разведка. Это не нужно сейчас жертвовать какими-то людьми. Пусть тут моих стоит 130 тысяч, но это просто кусок пластмассы. И человеческая жизнь гораздо дороже. Поэтому я считаю, что да. И ну, какой бы танк ни был крутой, сколько бы ни стоил, вот такая штука с одним кумулятивом при должной удаче умении делает бабах и все. Что не всегда даже сможешь сделать пехотинец, тем же самым это был спайк. Это противотанковая одноразка такая большая. Ну, то есть... То есть даже если сделают, ну, то есть ты одну АТ-шку выпустил, ты пока завтра разбираешь, если не получилось, то уже не получится, потому что после перелета а танк тебя засыпет в лучшем случае. А если не получилось, я впереди, ты берешь следующий и просто летишь. И вот таких подарков мы в день относим 10 штук, а то и 15, но этого недостаточно, реально мало, поэтому ссылочка внизу, донати. Очень повлиял тот факт, что изначально у нас было 12 пилотов 73 бригаде, в 72 бригаде, а потом по ряду тех или иных причин осталось четверо в странице. И морально, и физически было тяжело. Потом бригада выехала на Херсон на Ведновление. И нас четыре филишника и восемь моряки стало оставили просто охранять Донбасс. Но ну, мне отсюда до дома ехать полчаса. И если уже так посчитал, в лавах сбройных сил воюешь, что ты делаешь, что хотелось бы без с среди И сюда я перевелся в конце декабря, уже получается, прошлого года. Здесь отношения командиров непосредственно гораздо лучше. И очень нравится тот факт, что здесь разграничены зон ответственности у людей. То есть, в принципе, это все взаимозаменяемые. То есть инженер может пойти полетать на позицию, так же, как и пилот может прийти, сесть в инженерки и чинить дроны на И это очень нравится, потому как у тебя нету, как сказать, нету в голове непоняток, что тебя ждет завтра. Ты четко знаешь свою задачу, ты, у тебя есть вектор, по которому ты двигаешься, и, соответственно, Гораздо проще уже настраиваться, понимаешь, что делать и как-то совершенствоваться в этом плане. Тем более, тут коллектив более моложе, все, ну, мне 30 лет, вот, и тут средний возраст, 30 лет. Учиться было сложно, так как, э, вообще, еще в начале учебы нам сказали, у вас тут много, но будут те, у кого не получится. Первое, это потому что FPV, э, такое направление, такое дело, что если ну, тебе не интересно, если ты не развиваешься сам, у ну, тебя ничего не выйдет. Ты будешь стопориться на месте, причем тупить, тупить и тупить, если тебе это не интересно. Это чаще случается. Что реже, это не позволяет вестибулярный аппарат. То есть ты одеваешь очки, даже сидя, даешь, летишь дроном вперед и сам за ним так же и ныряешь. Это до бесконечности. Вот у меня как раз был тот случай, но вестибулярка давала себе знать чуть по-другому. одевая очки, начинаю летать, и у меня, у меня всего трусило, телепало. То есть ну, у меня руки телепались, как я не знаю, того, алкоголика, скажем так. Поэтому было тяжело немножко, то есть приходилось там кому-то стоять сзади меня поддерживать, так как я поворачивал влево и сам влево поворачивал, то есть хэтал это здесь себе. самый молодой был курсант, скажем так, 22 ручки, по-моему, и самый старший 48-49 лет, то есть на плане взрослый дядька. Ну, все так же хорошо получалось, как и у остальных, так как было желание, стремления и понимание, зачем это делать. Желание развиваться. Только желание развиваться, интерес проявлять. Если непонятно, звонить, спрашивать, читать, гуглить, развиваться. Потому что без развития ты как минимум стопоришься на месте, у тебя ну, monkey бизнес начинается такой, ты просто механически что-то делаешь, не понимая, зачем и как, и, соответственно, плохо получается, очень плохо. Мои первые вылеты на настоящем дроне я... Во всю голосину орал вообще, зачем этот лифтов был, ничего общего нету. Ну, то есть, там ты что в вакууме летаешь, дрон послушный полностью. А потом со временем понял, есть плюсы. Плюсы конкретно в том, что развивается автоматика какая-то. То есть, летишь-летишь, тебе сказали вылет на какую-то новую точку, куда ты не летал. И ты видишь по карте, по крапиве, там есть линия электропередач. Ты спрашиваешь ну, там, у кого-то, допустим. КСП, либо магнетиста, есть ли там провода. То есть, насколько тебе высоко лететь. Потому как, чем выше ты летишь, тем быстрее тебя выявят засобы РР, радиооправной розыгрышки, быстрее тебе включат РР. то есть, ну, соответственно, ты увеличиваешь шансы не долететь даже до цели. И, по-любому, бывали такие моменты, неоднократно у меня шарик. Нет, проводов нету, то есть, летишь на на панурли деревьев. И опять же, вернемся к тому, что аналоговая камера. Ты эти провода, пусть даже вот такие, видишь метров с трех. Ну а скорость 60-70 километров. И бывало летишь, и такой провода, шуф шуф шу -шу, что-то руками наклацал и как-то пролетел. <свят> ну, то есть. До месяца еще четыре после того, как я уже получил сертификат и был специалистом фахивцем. был страх полета, не знаю почему. Если на, на учебе это все списывал на то, что ну, там, дрон, или что то такое. Ну не знаю, прям говорит щука, садись, летает меня, у меня что-то аж обрывается такое. То есть 50 дней обучения – это точно адаптация полная. И последующие месяца 4, наверное, некие какие-то моменты присутствовали. Приходят дроны, волонтеры, либо бригада, да ладно, неважно. Ты их первым делом смотришь на этот дрон, смотришь на его составляющие, подходят они тебе, либо не подходят, чаще не подходят. Нестандартные частоты видео нужно использовать, управление, то есть для для того, чтобы меньше ловиться на вражеский рэп. Поэтому первым делом ты перепаиваешь его, потом перенастраиваешь через компьютер, а потом облетываешь, ну, вплоть до того, что мы сами БК себе делали, то есть бойкомплект. Мне дали снаряды с РПГ, РПГ 7 и по увеличенный заряд фумалитета. Дали болгарку и сказали пилить вот тут, раскручивать вот тут, платить, приходить сюда. Самой большой удачей был такой не мясной штурм, как называют, но штурм начался в 5 утра, с обстрела всего, чего можно, а закончился штурм в 10 вечера. Мы уже были на третьей шахте, а позиции наши крайне находились 2 километра от нас. И самая большая удача была, что за этот день официально подтвержденных минус 12 Враги, не знаю, как не матом сказать, и конкретно две БМП спаленные также из десанта во время этого штурма. Горжусь не конкретно количеством убийств, а конкретно тому, радуюсь, что пехота осталась целой. Не только благодаря моим усилиям, но в том числе.